старик, глухой, как пень, другой, слепой, как крот. А я живу который год, и все наоборот. А я забочусь о себе и нервы берегу. И потому хоть 200 лет прожить еще могу. Старик почти не ест, другой всегда грустит. А у меня веселый нрав и добрый аппетит. И если к чаю молоко в избытке дома есть, за ужин выпью я легко стаканов, стаканов, стаканов 90. Не выпьешь. Захочу, так и выпью. Да? Ты, что ли, мне помешаешь? Ой. Если хочешь знать, без меня ты и стакана не выпьешь. Это я с тобой больше стакана не выпью. Глупая ты птица. Бесполезная. Ху, а ты, значит, полезный. А я полезный. Гонячи! Бессовестно хвалиться! Да преданного друга обижать! Ты это называешь быть полезным? Жалкий, изнощивый хвостон! А ну, выметайся отсюда! За правду я готова насмерть биться! Ну, держи! Не приближайся! Ой, ой. Ты человек! Я за себя сумею отомстить. Беги, дружок. Отныне вы свободны. Сова! Сова! Сова мышей не ловит! Мышей не ловит! Пусть молния спалит мое дупло, и в голове моей померкнет разум, когда я съем хоть маленькую мышь. Скорее у меня отсохнут крылья, чем я теперь отправлюсь на охоту. А куда старику не отомщу? Разумным трусом тот умеет побеждать. Важно спрятаться получше, важно спрятаться получше, важно спрятаться получше и опасность переждать. Под кустами отсидеться, если схватка горяча. Утомить врага погони, утомить врага погони, утомить врага погони, задавая стрекача. Если вовремя отступишь или попросту сбежишь, то когда-нибудь кого-нибудь, когда-нибудь кого-нибудь, когда-нибудь кого-нибудь, возможно, победишь. Летите к старику, пусть он за вас хлопочет. Ни за что не отвечаю. Не забочься ни о ком, но небо только
Чашку чаю, перемешку с молоком. Прочь! Прочь! Будьте полосатые! Перемешка. Перемешка. Ой! С молоком. Ой, ой, стой, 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 стой! Ах, злодеи! Корову мою испугали, шмелей погубили, траву вытоптали, молока нету. Сова? А где сова? Аз? Ух, я вас! Ух! Сова? Сова, ты почему мышей не ловишь, а? Они вон поляну разорили, клевер испортили. А мне какое дело? Да ты же сова голодный сидишь. А тебе какое дело? Ну, корова-то моя тоже голодает. А мне какое дело? Да ты посмотри кругом, что делается. Молока ни капли не осталось. А говорила я тебе, старик, что без меня и стакана не выпьешь. Ох, так ты все нарочно придумала. Ведьма уродина. А, значит, я плохая. Плохая, плохая. А ты хороший. Замечательный. Такая вредила мне. Вредила. Вредила. Да. Нельзя с друзьями ссориться, все ясно, и без вас. А мы хотим расслабиться, развлечься и развеяться, а вы нам предлагаете назойливый рассказ. Мы скажем, это правильно, но все взаимосвязано с природой, мы в компании, об этом наша речь, и всех своих товарищей действительно обязаны летающих, ныряющих и даже пресмыкающих, и даже многих хищников обязаны беречь.